Зараз я надаю слово живому свідку тих подій, що відбуваються зараз в Луганщині. З відомих причин. Я її не представляю, але послухайте, про що вона вам розповість. Я буду на русском тому що я на вот эту тюбометку. Ой, никакой покоя не хочет. Они пахнут, разлагаются, в домах лежат. Я туда, я сюда. Никто не забирает. Уже идет трупный яд. Никому не нужно абсолютно. Все только воевать. За что? За что они гибнут? Они рождены в войну и умирают в войну. Короче, я бы... Пусть у вас будет мир. Не выступайте плохо, потому что будет так же, как и у нас. Нет, семьи пораспадались, дома рушатся, они подъезжают. Вот наш дом, пятиэтажка, стоит трехэтажный хороший большой дом. С оружием. На машине почта вы выносят все, понимаете, выносят. И уезжают, и сказать ничего нельзя, потому что они с оружием. Если ты не так думаешь, у меня соседи говорят, мы на тебя заявим, и тебя придет по военному времени и расстреляют. Это хорошо, что у меня муж чеченец первый, и он говорит, я уважаю твое мнение. Ты любишь так свою страну, как и я ее люблю. Меня просят воевать, и, и ты стоишь на свою. Пожалуйста, не начинайте тут войну вашими людьми, и в Лакураке, везде. И они поддерживают сепаратистов. Вы понимаете, что они хотят тоже такое было, как и у вас. Пусть лучше будет мир. Он плохой, но это мир. Побегала под бомбежками, Я, так, я даже не знала, что есть такое слово война. А когда ты бежишь, и вот так Пролетает мимо тебя, если падаешь, и где-то рвется какая-то квартира. Главное то, что вот они подъезжают к моему дому, да, на перекресток, ставят установку ряд. И вот она шурует, у нас крыша поднимается, понимаете? И уехали. А, э Эти же засекают точку и пьют по нам. Понимаете, как они делают? Школа взорвалась, там милиция, там все, там столько понатыка на этих Установок, которые могут поражать цели. И потом, конечно, обратно летит. Ой. Я столько хотела сказать, а по волнению ничего не могу. Ой, пусть у вас будет мир. Я а, ага, напомнил мне человек. Мы пришли к поводу, к обл. администрации, там привозили воду. Во-первых, с детьми выдают помощь там, где идет именно стрельба и взрывы. И они с маленькими детьми приходят и получают памперсы и сок какой-то непонятный. Понимаете, одну баночку сока и упаковку памперсов. Это перед тем, что идет взрывы. Вы понимаете? Нет. И вот это вот Королевская, и там у нее резиденция, и там установка град, в середине вот этого жилого квартала. Мы стоим по воду. И вдруг летит снаряд, все баллоны покидали, и в подъезды. Все равно не спрячешься, все равно. Вот по рынку, как дало, люди падали. Люди падали, а я как раз в подземном переходе была. Я шла с сумкой, у меня все документы были, крови залиты. Привезли, и мы стояли, приветные парня, худой-худой, в наручниках в обл. администрацию мародер Тишкова, на его расстреляли, Есть спитаясь в Он мародер, потому что он лес кушать хотел. А эти же лазят по квартирам, они не мародеры, они законные преступники. У нас распустили всю тюрьму. В тюрьме ни одного человека нет, они все воюют. И, наверное, на только на себя. Тут лазят по квартирам. И ладно то, что планируют, вы понимаете? Значит, если человек давно не проживает, ее потом сюда. У меня одна бабушка умерла, достойный человек. Я пришла в администрацию, просила хоть что-нибудь. А это где ваша квартирка находится, этой бабушки? Я говорю, сам-то. о, а куда уехали родственники? Киев, все, мы уже квартирку заберем. Он на кресле крутится, не заработал ее, не воевал, а он уже забирает. И это называется, он себя как бы называет э, сейчас кого министром. Они поназначали себя министрами. Ой, девочки, мира вам и здоровья. Все с Богом. Я вас умоляю. Давайте подякуем. <плодисменты> а Можно <надо> <плодисменты> Ми проводили бікля, воювали в зелені повочці. Ну, трошки більше, Можна а за полтора, ну сотні півтори сотні було. А тепер давайте вийдемо Луганська. Луганську. мільйонний город і точно так же виходили на Майдан. Ось така сотня людей. Всього, а полмільйонний да, город. Да, да, да. Тепер вони платять, що їх по розбомбили. Як ми збирали Майдан, антимайданці були на той стороні. Вот так милиция стоит. Вдруг расступается милиция, и они на нас с этими палками. Вы не представляете, ломят головы. И они называют, что э, Восток работал, а Запад гулял. Да нет, антимайдан туда возил своих людей за деньги. И они там устраивали. Ну, правда, что не били, как в Луганске. Помню, одна девочка, молоденькая, но лет 25 вышла одна, завернулась в украинский флаг. И стала возле Шученко. Они его вот так хотят стянуть, знаешь, как вот это вот в ад хотят затянуть. Я, я как раз прохожу, говорю, тебе не страшно. Она ведь страшно. И я говорю, так, отступитесь, но ну, я как мать просила, говорю, отступитесь. И это, взяла ее, убрала. Ну, понимаешь, разорвали бы девочку, она вышла за Луганск. Представляете? одна. Я, я была прыжна, жалко, я не спросила ее имя и фамилию, потому что я восхищаюсь, что у нас хоть один молодой человек достоин того, чтобы завернуться в украинское знамя. Пусть наши руководители, конечно, еще думают о деньгах, но люди все равно верят в то, что есть Украина. И я украинка, честное слово. Украина, Белокуракина, украинцы, поднимайтесь с колен!